Триває прямий ефір програми Харків онлайн з учасником, який вже завітав до нашої денної студії, будемо оглядати актуальні питання е, гарантії зайнятості демобілізованих бійців АТО. Отже, гість студії це Анатолій Толстих, заступник директора Харківського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, Анатолій Іванович, нашій студії. Дякую, що знайшли час та можливість завітати, адже знаю у вас такий насичений сьогодні графік. Отже, хотілося б розпочати з того, що саме 30 серпня дві Шістнадцятого року набирають чинності законодавчі зміни щодо додаткових гарантій сприяння працевлаштування учасників бойових дій в АТО. А, власне, в чому їх суть, що зміниться, так і як це вплине на працевлаштування бійців. Так, е, да, дійсно, е, прийнято змінення в статті 14 закону о е, в соответствия з цим законом. І тепер учасники антитерористичної операції відносяться до цієї статті, і вони мають право на дополнительные гарантии в их трудоустройстве. Что это означает? Предприятия, на которых работают свыше 20 работников, обязаны бронировать не менее 5% среди списочной численности своих работников. То есть если там на предприятии работает 100 человек, то они должны как бы, принять на работу в социально защищенной категории 5 человек. В результате этого бронирования предприятия подают нам информацию о забронированных рабочих местах и в случае отказа приема на работу в социально защищенной категории граждан, в частности, в частности вот, в этой категории граждан-участников, а то предприятия могут быть оштрафованы в размере двух месячных минимальных заработных плат в случае отказа обоснованного, то есть необоснованного отказа приеме на работу. Кроме этого, в соответствии с законом о занятости, предприятия, которые принимают к себе на работу участников АТО, они могут получить так называемую компенсацию единого социального взноса на общеобязательное государственное социальное страхование на каждого принятого работника, которое мы выплачиваем в течение года, при условии, что этот работник будет работать не менее на предприятии, будет работать не менее двух лет. То есть служба занятости ежемесячно компенсирует затраты на так называемые налоги, на единый социальный взнос каждому работодателю, который принимает к себе участников АТО начиная с 30 августа. Ну, зважаючи действительно на всю эту информацию, все эти наскільки насколько охоче работодатели ну, принимают, берут на работу этих... Наших. Э, ну, у нас уже есть опыт э, по, по работе с, с работодателями и вот по другим социально защищенным категориям граждан, что касается компенсации единого социального взноса. И, в общем-то работодатели охотно идут нам на встречу, э, принимают на работу и другие категории граждан, я думаю, будут также охотно принимать и участников все на работу. На сегодняшний день у нас работает уже около 800 человек в этом году принято на работу под компенсацию единого социального взноса. я думаю, уже когда будет возможность направлять участников АТО по такой программе, это количество увеличится. Вы зазначили також про кількість, попередили мое наступное питание. Действительно, какой есть вообще ситуация так, з, на рынке работы с этой категорией населения? Что шукают, как реализовываются, куда здебольшего звертаются, які профессию выбирают. На сегодняшний день с начала антитеррористической операции к нам обратилось и было зарегистрировано в службе занятости 531 участник антитеррористической операции. Нам удалось устроить трудоустроить около 400 человек. Это самый высокий уровень трудоустройства по Украине, 75%. Мы же все, а, на сегодняшний мы день у нас все-таки состоят на учете 69 человек. Естественно, обращаются и в дальнейшем участники, а то мы активно с этой категорией... Работаем, предлагаем им различные формы занятости. Это прежде всего и профобучение, потому что многие ребята, которые служили, они уже потеряли квалификацию по гражданской специальностям. Некоторые вообще не имели гражданской специальности, поэтому мы предлагаем профобучение, в том числе в нашем центре профтехобразования, который создан при службе занятости. И вот э, за весь период работы с этой категорией граждан э, было уже обучено 228 человек. Э, за средства службы занятости на учебных заведениях, различных учебных заведениях, в том числе в нашем ЦПТО. В основном это рабочие профессии. Охотно учатся ребята в нашем центре похоти образования. Это по профессиям металлообрабатывающей сферы, это строительные специальности. Большим спросом пользуются профессии, которые связаны с обработкой, с работой на станках с числовым программным управлением, с наладчиками, станков с числовым программным управлением, ну и ряд других, других профессий, которые, в общем-то, пользуются спросом на рынке труда. То есть все, кто прошел обучение, они у нас практически 100% трудоустраиваются. И также мы предлагаем еще э, тем гражданам, которые у нас стоят на учете, в том числе и участникам АТО, э, если пока нет постоянной работы, принять участие в общественных работах. И вот на данный момент э, из числа участников АТО, в общественных работах приняло участие 128 человек. А ещё що потрібно, щоб стати на облік бійцю антитерористичної операції, це довідка, так, можливо, перелік документів, можливо, зараз нас дивляться, ті, кому ця інформація стає нагоді. Так, да, для того, щоб ми могли поставити на учёт, ми говоримо об учасниках АТО, там, конечно, перечень документа немножко отличается от обычного. Вот. Хотя, в общем-то, <соспит> те же э, справки о грошовом забеспечении, так называемом, они также должны предоставить. но бывает, возникает проблема, что воинские части не всегда правильно выдают эти справки. Ну, мы активно ру, а потом работаем с этими воинскими частями, посылаем запросы, нам это помогают волонтеры. Мы все эти документы стараемся вовремя получить, э, даже не прибегая, так сказать, и, э, не прося помощи, скажем, самых участников АТО. Э, сами же работаем с воинскими частями. И, кроме этого, они предоставляют, естественно, паспорт, военный билет, документы об образовании. То есть стандартный набор документов, который нужен для регистрации службы занятости. Ну доведка про участие в боевых действиях так уж потребуется? Да, обязательно довидка про угу. участие в боевых действиях. Угу. Да. И, по, и, стату, и наличие статуса участника АТО. Угу, угу. А, действительно... Багато є про що поговорити, і взагалі, окрім працевлаштування бійців АТО демобілізованих, актуальними залишаються питання і працевлаштування загального населення, скажімо так. так? Зрештою, якою ж є ситуація на ринку праці, так, які тенденції? По Харьковской области к нам обратилось 78 тысяч безработных граждан, которые были зарегистрированы с занятости. Это на 2,5 тысячи меньше, чем в прошлом году. То есть тенденция, скажем, немножко с безработицей улучшается. Удалось нам трудоустроить почти 50%, даже немножко больше, чем 50% безработных. Где-то 12 тысяч также мы направили на профобучение, которые получили новую специальности или повысили квалификацию. То есть, можно сказать, что тенденция на рынке труда немножко улучшается. Мы получили больше вакансий от работодателей в текущем году и продолжаем дальше работать. А какие это вакансии, если там для наших глядачей? Что сейчас наизотребованнейшее? Э Наиболее, конечно, востребованы это рабочие специальности, это строители, это станочники. Много востребовано, скажем так, не квалифицированных работников, в том числе дворники. Ну, также сейчас начинают востребованы быть и инженера, и, скажем, IT-сфера все больше начинает быть востребована. Ну, и так, и ряд других специальностей, в общем-то, которые уже появляются новые на рынке труда. Вот, это то, что связано с продажами и так далее. Угу. То есть, мы активно работаем со всеми работодателями, и в этом году также у нас увеличилось и количество работодателей, которые заявили нам вакансии. Якщо ми говоримо про сучасні професії, так про те, що зараз потрібно. Центр зайнятості йде у ногу з часом, скажімо так, і ви запроваджуєте новації і такі незвичні сервіси, які мають назву відеорезюме, скайп, співбесіда, «Відеорев'ю», вакансії. Що це таке, для кого та для чого це актуально і потрібно, розкажіть, будь ласка, детальніше. Да, мы особенно в этом году начали применять много таких наших ноу-хау. Это так называемый электронный сервис, онлайн-сервис и, в частности, презентация вакансий, презентация режима для работодателей. В основном это связано для удобства, для, в помощь работодателям, безработным гражданам, чтобы они не тратили время на дорогу, скажем так, для того, чтобы встретиться мы э, на сегодняшний день у нас уже в общем то более 100 составлено видеорезюме которые э, с помощью которых безработный сам себя представляет он, мы помогаем ему записать это резюме и он потом же э, это резюме может презентовать любому работодателю разместить его там на интернет портале и так далее также кроме этого мы применяем такую форму работы, как презентация вакансий, то есть снимаем рабочее место, показываем это все безработным на наших семинарах, Цегавый, и, в общем-то, это тоже ускоряет процесс трудоустройства. Трудоустройства. Кроме этого, мы проводим так называемые скайп-конференции с работодателями и в режиме вот онлайн собеседования работодатель уже может подобрать себе наиболее заинтересовавших его претендентов на работу и назначить им собеседование, чтобы как бы не отрывать его время на собеседование с большим количеством претендентов. Также мы работаем и по ряду других направлений. Сейчас мы открыли в нашем городском центре занятости сектор построения карьеры так называемой. Прежде всего, это направлено на поддержку молодежи, которая впервые ищет работу. Це стосується випускників вишів, так? Я правильно розумію? Ну, це да, і, так? Да, і випускників вищих ущів на заведення, ну і в тому числі ті, які закінчили е, протягом училище. Розкажіть, будь ласка, про це дж... детальніше. Що це за ініціатива, така, як вона діє, так хто може звернутися туди? Ну, обратиться могут любые э, категории граждан, э, начиная от безработных и учащихся, или те, которые закончили учебное заведение, молодые люди. Э, и главная цель э, этого проекта, чтобы ускорить трудоустройство выпускников различных учебных заведений, помочь им э, сориентироваться на рынке труда, помочь им, скажем так, когда они еще учатся, найти, э, подобрать э, возможность стажировки на различных предприятиях, более того, сегодняшнее законодательство обязывает работодателя, когда молодые люди проходят стажировку, делать запись трудовую книжку, чтобы у них уже шел трудовой стаж. Mm -hmm. Кроме этого, работодатель также может выплачивать какую-то заработную плату. Мы помогаем найти стажировку для этих ребят, сопровождаем их период стажировки, ну и в дальнейшем также сопровождаем их до полного дальнейшего уже трудоустройства по полученной специальности. И если, скажем так, эта специальность не конкурента на рынке труда, а, к сожалению, это часто бывает, по которой молодой человек учился и получил документы, мы можем предложить ему получить другую специальность. Перенавчание, да? Да, или, скажем так, А висить його кваліфікацію, mm -hmm. допустимо, що связано з роботою на комп'ютері і так далі. Тобто ось ця ініціатива, ну, скажімо так, навчання, період навчання не заважає проходити стажування, або отримувати якісь додаткові знання. Це тобто, можна зробити так на період навчання, якщо, наприклад, там, студент чи там, хтось там, після тречі, або там, як, як там, пари закінчуються. Тобто це в будній час чи в вихідні також можна звернутися? E... Ну, в выходные дни у нас работает телефон горячей линии только, mm -hmm. по которому любой человек может по получить консультацию. А вообще-то мы работаем с этой категорией, со всеми нашими клиентами, которые к нам обращаются это в рабочие наши дни. Ну и кроме этого мы проводим различные мероприятия, выездные мероприятия. У нас по городу Харьков вот, буквально недавно перестали работать так называемые профинформационные наши палатки, которые были расположены на наиболее людных местах. И, в общем-то, практически информацию можно получить или по нашим по телефонам, по телефону горячей линии, или непосредственно обратившись в центры занятости по месту жительства. А или які, там, где удобно. А какие сейчас заходы, близкие, так, не на, на информование населения, скажем так, э, очекуются наиближшим часом, какие? Ну, вот самое такое ближайшее мероприятие, которое мы, кстати, именно готовим для, для молодежи, оно будет проходить в парке Горького с нашими социальными партнерами. Mm -hmm. это будет такой, в общем-то, в течение всего дня будет проходить в начале сентября будет проходить мероприятие, которое связано именно призвано помочь молодым людям найти работу mm -hmm. а или найти себя э... на рынке труда. Дата еще не видома, когда будет. Э... Ну пока дата мы определяем, mm -hmm. думаю, что в начале сентября это будет. Ну я думаю, або перед этим, або после этого захода так, обовязково еще встретимся в нашем эфире поспелкуемся про это. Дякую вам за актуальную и предметную информацию, разговор І дійсно, я думаю, глядачі також почули для себе корисне та або звернуться до вас, так або зацікавляться тим, що сьогодні у нас пролунало. Дякую вам за участь в нашій програмі. Глядачі вам нагадаю, гостем студії був Анатолій Толстих, заступник директора Харківського обласного центру зайнятості.